Талантливый мапмейкер представил ремейк легендарной карты из версии 1.6 под названием FY Ice World для CS2. Изначально карта была создана в 2003 году в версии 1.6, а префикс карты FY обозначает Fight Yard, что в переводе значит бойцовский двор. И это неудивительно, потому что обычно на карте происходят плотные мясорубки, а количество игроков может достигать до 20 людей на команду. Данная карта точно подойдет тем, кто хочет расслабиться и пострелять в свое удовольствие. Также, по словам автора, на карте можно встретить 8К текстуры, что делает ее отличным вариантом для скриншотов ваших скинов. А вы застали времена популярности этой карты? Делитесь своим опытом в комментариях.